Я решил сократить путь с дороги на тропинку, чтобы не обходить лишний километр. Тут всего было метров 100. И вот сейчас у меня экстремальный спуск. Фу. Зараза. Вот оттуда скатился. А мог вот так вот, но километр лишний пройти. Вот сейчас иду по направлению к белым скалам. Костюм стирать спортивный, белый. Белый костюм, белые скалы, белая футболка. Ух. Сейчас сверху покажу. Вид, наверное, должен красивый быть. Включусь позже. Тут дикая, нетронутая природа. Вот. Сколько хожу, с удовольствием хожу. Снимаю для вас немножко. Так, народу по асфальтированной дороге идет много. Наверх, вниз, с детьми, с семьями, с собаками, на велосипедах, пешком. Но у них тут своеобразный такой спорт. У некоторых они доходят до куда? Ну, до верхней точки, куда там нацелились. Достают, если молодежь не совсем спортивная, достает пиво и по баночке как минимум, и отдыхают. И также на велосипедах едут вдоль речки, допустим, часто наблюдал. Едут, раз устали, а вдоль реки в районе города, в черте города, периодически встречаются, ну, типа кафешек таких, в деревянных домичках, небольшие, видимо, сезонные только на лето, осень, весну, на теплое время года. Вот, да тут доезжают, велики на прикол и сидят, пиво пьют. Ну, вот такой вид спорта у них. А мы сейчас должны, судя по навигатору, дойти до скал. Белых скал, вон, дикая природа. Я оттуда пришел. Никого. Людей, буреломы всякие. Как скатился сверху, я показывал. Чуть-чуть отрезок успел снять. Вот такие деревья высокие. А я гулял сейчас там же наверху, где первое видео показывал. Там действительно была военная часть. Ракетные войска стояли. Вот сейчас чуть-чуть побольше прошел по территории. Увидел казармы, будку сторожевую на въезде. И, видимо, для каких-то ракетных установок въезды в подземные сооружения. Я уж не стал туда заходить. Я один там гулял, жутко страшно. А вдруг там дикие собаки динго ходят. Ну или свирепые словацкие медведи. Не знаю. Сейчас дойдем до скал. Кстати, в подтверждение того, что здесь есть дикие животные какие-то, вот пробегаю незасохшую лужу, и вот тут следы, мне кажется, эти следы от кабанов. Вот копытца такие двух, пальцевые, двухлучевые, не знаю, как сказать. Все в таких норках, следах от ног. А я сейчас возвращаюсь назад, что-то в пылу бега после экстремального спуска. Проскочил поворот на эти скалы. Сейчас вернусь и сниму оттуда вид. Да, вот чуть не пропустил тропинку еще раз. Ее не мудрено пропустить.
Вот такая узенькая опять. Круто вниз. Если бы не навигатор с его тропинками, я бы ее не заметил. И вот там внизу она опять раздвояется. И нам налево. Сюда обувь надо, не кроссовки, а уже трекинговую обувь. Посерьезней. Кроссовки через пару спусков таких не выдержат, порвутся. Во. Во. А тут я уже не один. Уже люди есть. Все. Давай. Тут, видимо, когда-то была цивилизация. Столики, палки под навес, барная стойка. Это кострище. А это вокруг скамеечки. И даже как ярусные такие скамеечки, чтобы всем было видно. Офигеть. Чего тут было? Это большой костер, видимо. И такое место паломничества было раньше. Какие-то языческие боги, символы какие-то такие интересные. Короче, тут язычники празднуют свои праздники. А может быть и проходит жертвоприношение на кострах. Надо прийти сюда ночью. Вот, лесенка наверх, там что-то еще. Это, наверное, пещеру выдалбливали. Стол для пиршеств после жертвоприношения на вот этом костре. Все. Все, а дальше опять идет экстремальный спуск, если кому-то вниз. И опять нетронутая природа, дикий лес, тишина. Там люди. А вот это и есть те белые скалы, из-за которых назвали это место Биела скалы. Все. Дорога назад. Выходим опять на асфальтированную дорогу. И теперь бегом вниз. На прошлом видео уже было куда вниз к жилому сектору. И там 5 минут, я думаю. И душ. Душ.
подхожу к дому. Вчерашнее веселье, которое я ночью снимал, продолжается. Паровозики возят детей кататься, там концерты, музыка, пиво, вино, водки нету. Вчерашние аттракционы, вчера они были подсвеченные ночью, вот сейчас все днем. Куча народу, куча детей, а это мой дом. А теперь обещанный не душ даже, а ванна. Ванна лучше. После того, как 2 часа, даже 2 с лишним часа бегал, потел, ванна самая хорошая. Пока. Остальное я один.